Так, как натянуть ремень на стиральную машинку, если лопнул ремень у вас на барабане и стиральная машинка со стенкой задней, которая не разбирается. Вот я ее уже перевернул. Вот, значит, снимаете крышку верхнюю со стиральной машины. Вот эту верхнюю крышку, она снимается легко, тут два болта. Вот, засовываете туда ремень ваш новый. Вот этот вот первый, скажем так, куда одевается шкив, вал. И внизу вот наш двигатель, и внизу есть вот такой вот с этими зубчиками. Так, одевайте ремень посередине на зубчики. Вот так вот, то есть машинку нужно будет перевернуть. Вот, одеваете ремень на зубчики, но тут желательно вдвоем. И затем берете с собой вот такие затяжки. И затем ремень здесь перехватываете. Сейчас. Вот. Перехватываете его. Здесь вал получается, тут вот в середине вала он не цельный диск сам. Затем берете сюда на вал, одеваете по затяжке. Сейчас посмотрим. Так, вот так вот продеваем туда затяжечку. Вот такую пластиковую. Неудобно, конечно, но можно и хорошенько ее там затянуть. Так, получается, вот мы там накинули, здесь накинули на пол колеса, сделали затяжку. Сейчас как это выглядит, покажу. Здесь зацепили. Так. И туда накинули. Вот оно у нас там за колесом. Все, теперь вот там, где мы накинули, проворачиваем. Если накинули снизу, значит крутим вверх. Если накинули сверху ремень, проворачиваем вниз. Так, у меня ремень вот сейчас не одет здесь. Не одет. Вот он. Затяжка будет держать. Тут надо выравнивать, потому что тоже немножко слетает. Ну, короче говоря, нужно двумя руками это делать. Так, ну вот и все. В принципе, дело сделано. Прокрутили с небольшим усилием. Вот наш ремень стал на место. Затем, когда прокрутили с затяжкой, вот его нужно, затяжка тут вышла с этой стороны. Нужно аккуратненько ее ножиком обрезать. Вот видите, вот затяжка вышла на эту сторону. Сейчас обрежем. Так что не повредите ремень. Да все. Так, вот и все. Ремень стоит на месте.
Вот так вот с помощью затяжки можно одеть ремень на стиральную машину, которая без задней стенки.